Привет, обманутые россияне. Хотел показать свою работу. Больше работаю. Вот. у меня такой спринтер. Ну, не у меня, а фирма дала. И вот я всю ночь езжу и никого не вложу. Пустой абсолютно. Вот я уже шестую ночь отработал. Вчера было два пьяных парня. И там пару дней назад там девчонка доехала с вокзала. Работа заключается в чем? Выезжаю вот здесь с вокзала, объезжаю центр и выезжаю в село, и в этом селе я там объезжаю 8 или 9 сел. Короче, 50 минут еду, 10 минут стою. Таких там 6 кругов за ночь. Зарплата 11,50 евро. 11-45 евро в час. И когда я спросил, какой смысл гонять ну, новую машину на новое, там, пробега 1030, наверное, мне сказали, что по закону в каждый населенный пункт должен быть общественный транспорт круглосуточно. И вот, получается, в каждое село я заезжаю один раз в час. Я, типа, так, круг делаю по карте и заезжаю в каждое село, и потом приезжаю обратно сюда. Вот мне интересно, в России есть что-нибудь, ну, ночной транспорт какой-нибудь ходит по селам России? Да, ходит. По селам России слух ходит, что когда-то маршрутки запустят. Но для этого, говорят, надо еще потерпеть.